Добрый день! Мы снова находимся с вами в Большом Кашлаке Куйтунского района, рядом с храмом Архангела Михаила. Этот деревянный памятник церковного зодчества, бывший свидетелем многих исторических событий и наряду с другими храмами, пострадавший в годы гонений на Русскую Православную Церковь, находится сейчас в аварийном состоянии. Но благодаря тому, что проект Саянской епархии «Наследие предков» стал победителем конкурса президентских грантов, епархия получила возможность начать работы по реставрации, а храм Архангела Михаила имеет реальные шансы на возрождение. Пользуясь случаем, я хочу в очередной раз сказать слова благодарности в адрес Фонда президентских грантов, а также всем нашим благодетелям и жертвователям. Огромное спасибо депутату Государственной Думы Николаю Петровичу Николаеву, благотворительному фонду святителя Спиридона Триумфунского, издательству «Речь», Галине Алексеевне Алексеенко и всем неравнодушным людям, которые оказывают поддержку в воссоздании, возрождении нашего храма. Договор подряда на выполнение реставрационных работ заключен с ООО «Реставрационно-строительная фирма «Идеалстрой» города Иркутска, возглавляет которую Василий Борисович Бедаев. Эта организация имеет большой опыт по восстановлению объектов культурного наследия. На нашем храме Архангела Михаила реставрационные работы ведет бригада специалистов, руководит которой Рудых Юрий Иннокентьевич. Юрий Иннокентьевич, скажите, пожалуйста, несколько слов, на каких объектах вам уже приходилось выполнять аналогичные работы? Ну и самое главное, что необходимо выполнить на нашем храме, какие здесь могут возникнуть сложности, трудности? Ну, мы восстанавливали, перевозили из Жигаловского района аналогичную, похожую церковь в Тальцы. И вот мы буквально в октябре закончили, то есть сдали все. Ну, Кемельтейскую церковь мы тоже реставрировали. Храм Николая Чудотворца, да? Да. У отца Владимира тоже делали мы. Потом, ну, если на память, то в Тулуне делали, кладку там делали, мы колокольню восстанавливали, каменную тоже. Тоже каменную. Ну, то есть, вот, на ваш взгляд, состояние этого объекта еще не самое страшное, Ну, по сравнению с тем, как бывает? Это еще, кстати, не самое страшное, да. Это более-менее. То есть тут низ, ну, колокольню переберется на будущий год. В принципе, нормально. И сама главка, это все, и четыре. И этот тоже вообще хорошо сохранился. Алтарь, да, алтарь хорошо сохранился. Там внизу даже одно, по-моему, два бревна чуть-чуть подгнило и все. Ну, то есть выполнение работ на этом объекте реально, да? Реально, можно его реально возродить, восстановить. Да. Да, ну восстановится, конечно, все восстановится. Ну, то есть вот нижние венцы будут полностью здесь, заменяться, да? Да? Это будет А выше большая часть, в принципе, это, будет здесь все ничего не родное меняется. останется, Да, будет вот это использоваться. все полностью целиком родное будет. И алтарь будет полностью, он будет поднять родной. И выровнять здание, да, и выполнить устройство железобетонных фундаментов необходимо. Под эти стаканы, да, под эти стаканы поставить, а потом уже ростовый будем делать. Да, потом ленточный фундамент. Да, потом ленточный фундамент. Ну и как бы до Нового года вот планируется выполнить, в принципе, эти работы. Ну и вот замену произвести здесь частично идет замена нижнего венца. Ну нормально. Вот это уже останется. Да, все, оно останется родное. Оно родное. А то, что ниже, оно идет да, ниже это все, уже, да? это на замену. Не на замену, а на демонтаж. Это на демонтаж. Здесь тоже оно нормально вот это идет. То есть оно не сгнившее. Сейчас, глядя, конечно, на здание, сложно поверить, что в течение ближайшего времени в нем можно будет возобновить богослужение, и оно приобретет, фактически должно приобрести свой первоначальный вид, да? Но тем не менее. Ну мы тоже вот когда с этого перевозили в этот, тоже она сначала-то вообще смотрели, а сейчас посмотрите, какая красавица. Вообще. Верим, что у нас все получится. Дай Бог, дай Бог. Спасибо. Да, идет.
ходит. Вот, Да. по сравнению. Четверик, в принципе, вообще хорошо Четверик, стоит. да. Он, Да? видите, он насел, он чуть-чуть, по-моему, там или 5, или 10 сантиметров, или 12 сантиметров Мгм. разница у него. То есть его приподнимется он, когда весит, он почти ровно будет. Чуть-чуть одну сторону, по-моему, ту сторону надо. Епархии, ответственными за организацию реставрационных работ на этом объекте, является протоиерей Владимир Владимирович Антонов, который указом епископа Саянского и Нижнеудинского назначен настоятелем прихода храма в честь архангела Михаила. А также я, Светлана Шмидт, советник управляющего епархии по строительству и руководитель проекта «Наследие предков». Нужно сказать, что отец Владимир также является настоятелем храма Николая Чудотворца в селе Кемельтей. Это храм также памятник архитектуры, объект культурного наследия, реставрация которого завершена в 2016 году. Мы будем очень рады любой помощи деньгами, строительными материалами и техникой, участием в наших мероприятиях, размещением, информационным сопровождением проекта, любой посильной помощи от вас. Тем, кто захочет принять посильное участие в восстановлении храма Архангела Михаила, можно написать на электронную почту Саянской епархии. Вот верхняя строчка – это электронный адрес епархиальной почты, либо на мой личный электронный адрес, это вторая строчка сверху, либо связаться с нами по телефону 8 395 53 5 17 79. Адрес и телефон, электронный адрес и телефон также можно найти на официальном сайте Саянской епархии в разделе «Контакты». Ну и в заключение я хочу еще раз напомнить, что реставрация объекта ведется за счет гранта президента Российской Федерации на развитие гражданского общества, полученного от Фонда президентских грантов. До следующей встречи в Большом Кашлаке. Несколько слов о том, как продвигается реализация проекта Саянской епархии «Наследие предков». Мы уже неоднократно рассказывали об этом проекте, который предусматривает проведение реставрационных работ на храме Архангела Михаила в селе Большой Кашлак Куйтунского района. На сегодняшний день в рамках реализации нашего проекта выполнены следующие работы. Во-первых, подготовлена проектно-сметная документация.
Разработку документации удалось осуществить благодаря помощи благотворительного фонда святителя Спиридона Тримифунского. Кроме проектной документации мы получили на данный момент заключение историко-культурной экспертизы, согласовали нашу проектную документацию в службе охраны объектов культурного наследия Иркутской области, и также в службе охраны объектов получили разрешение на выполнение реставрационных работ. Проект разработан Сибирским научно-исследовательским проектно-реставрационным институтом наследия, главный инженер проекта Игорь Петрович Пинайкин, кандидат технических наук, главный архитектор проекта Сосновская Виктория Викторовна. Кроме этого, нами заключены договора авторского и технического надзора, заключен договор на поставку бетона на объект, заключен договор подряда с ООО «Идеал Строй», которая, эта организация будет осуществлять все реставрационные работы. На данный момент закуплены практически все строительные и иные материалы, необходимые для осуществления работ по первому этапу проекта. Благодаря пожертвованию издательства «Речь» осуществляется сейчас присоединение здания храма Архангела Михаила к электрическим сетям. И буквально вот со следующей недели мы планируем начать на объекте приемку бетона, заливку, устройство железобетонных фундаментов. На самом объекте выполнена стяжка стен, подъем и выравнивание здания храма на домкратах. И вот сейчас мы готовимся к бетонным работам. Если говорить о фактическом состоянии здания, больше всего пострадала колокольня, и придется ее обновлять где-то на 70-80%. Остальное здание, то есть сам четверик и алтарь, пострадали, к счастью, гораздо меньше. Там все деревянные конструкции сохранятся свои, родные, и замена будет произведена только нижних венцов. Ну, естественно, восстановление резьбы, отделки и так далее. Но большая часть деталей сохранится, останутся те, что и были изначально на здании. Осуществление работ по восстановлению, возрождению к новой жизни памятника архитектуры храма Архангела Михаила осуществляется в том числе на средства гранта президента Российской Федерации, предоставленного Фондом президентских грантов. В соответствии с условиями гранта окончание работ планируется на ноябрь 2018 года, но, безусловно, это не все будут работы по восстановлению храма выполнены. Но вот самое основное, реставрация здания должна быть завершена к этому моменту. Затем будет еще золочение и установка куполов, крестов, устройство внутреннего убранства, но это уже следующий этап. В соответствии с проектом зданию должен быть возвращен первоначальный облик, и вот так вот будет выглядеть наш храм после окончания работ по реставрации.